Сейчас за мной вертолет прилетит. Какой вертолет? Не знаю, Ми-8, наверное. Из Москвы Путин вызывает. Работать вместе будем. Срочно. Опять нажрался. Ничего не нажрался. Я буду его правая рука. Он мне это из телевизора сказал. Ты что, грибы с балкона сожрала? А чё? Да ты ж поганк, я ж на выброс приготовила. Блин, надо скоро срочно звонить. Беляков, это не грибы. Врачам о нашем разговоре ни слова. Я сам потом отдельно выйду с тобой на связь.